Всем привет, дорогие друзья, с вами Арслан, и вы на канале Дневник Арслана. Сегодня мы будем устраивать скрип, потом стелить фанеру, потом уже подложку, потом уже ламинат. Вот 24 квадрата зал, проход на кухню и прихожая. Полы скрипят. Старый дом, пятиэтажка, интернациональная улица. Потихоньку вот начертил на каждую лагу карандашом. И сейчас уже закручиваю. Таким образом можно устранить скрип, потом уже фанеру стелить. На Шундахаляр обращайтесь. Приедем, сделаем. Вот это я оцениваю 1,5 дня. Одна мысль делать. Швая. Вот здесь вот постоянно прыгала. И мы решили вскрыть, посмотреть, почему прыгает. Оказывается, под лагами ничего не было. Из-за этого и прыгала. Скрываем полосу. Теперь понятно. Работа идет потихоньку. Фанеры не хватает. Надо будет докупить. Съездить надо. Заказчик надо съездить. Потом Юнилинк. Ламинат надо будет стелить. 8 миллиметровый. Пока как-то так, завтра продолжим. Все, ламинат постелил. Красота. Прихожая.